Вот теперь камера пошла. Все, сейчас мы его перебинтуем и сделаем. Так, котик, иди сюда, мой хороший. Так, мы разжевали капельницу за ночь, да. Но это мы сейчас будем капаться в другом месте. Так, капельницу мы приготовили, приготовили. Так, сейчас мы будем сначала перевязку делать. Сначала перевязку, котик, да, а потом будем капельничку. Положись так, чтобы было видно твою лапочку, деточка. Ты мой золотой. Все, мое солнышко, да? Мой маленький-маленький. Так, сегодня я бранолиновую сетку положила, а все равно оно за ночь. Но здесь все голое открытое тело. Тут даже невозможно. Тут даже невозможно, да, котик? Ты мой золотой мальчик. Да, мой маленький. Мой хороший. Давай, мама тебя трогать не будет, давай. Дай маме лапку. Лапочку, лапочку, мою лапочку. Лапочку, деточка, стой, мой золотой. Да, да, там бранолиновая сетка. Да, она хорошая. Дай маме разрежет. Эй, нос отрежу. Иди сюда. Вот так, подвинься. Так, запах, конечно, жуткий. Вот видишь, это бранолиновая сетка. Видишь, я специально ее положила, чтобы ты знала на будущее. Так, это мы убираем. И вот видишь, что творится с ребенком с лапой. Вот здесь есть кусочек кожи. Поэтому есть шанс, что лапа начнет регенерировать. Вот, но пока... Пока она... Покажи чуть ближе. Пока вот здесь вообще жуть. То есть у него снесено почти 2/3. 3/3. Одна последняя часть осталась. Угу. Так, котик, давай, мой хороший. Сейчас мама разберет, посмотрит, что у нас здесь. Так, сейчас мы сначала наберем мази, чтобы засунуть ее туда. Чуть-чуть под лапочку. Ч-ч-ч-ч. Вот так туда маленький, чтобы затекло посильнее в ту щель, которая у него гноится. Да, мой золотой. Сейчас, сейчас, сейчас. Так, залили. Это мы залили. Ниточка запопалась. Все, мой хороший. Так. И сейчас берем сеточку. Так, с другой стороны, дай посмотрим. Нет, там чисто. Теперь берем сетку. Берем сетку. Вот так. И заворачиваем лапку. Заворачиваем лапку. Вот сюда. Вот так. Вот так. Да, мое солнышко, ну, дамочка. Детка, стоп, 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 мое солнышко. Тихо, тихо, зайка, мама сейчас забинтует и все. Тихо, деточка, тихо, тихо, тихо. Тихо, мое солнышко, ну, ладно, я тихонько. Я тихо, зайка моя, тихо. Тихо, малышка, дай мама завернет. Иди сюда, давай лапочку твою, так. Сейчас завернем бинтиком. И будет все у нас хорошо. Раз. Тихо, детка. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Наискосок, чтобы не перетянуть. Раз, два. Раз, два. Тихо, малышка. Так. Вот так. Вот так, раз. Ты мое солнышко. Да, мой зайка. Сейчас мама капельницу еще ставить будет. Да, мой котик. Мамин маленький, мой хороший, мой маленький. Сейчас все сделаем, все у нас будет хорошо. Все будет хорошо, ребенок. Да, мой солнышко. Все, сейчас, сейчас, деточка, все, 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 лапочку завернули. Завернули, деточка моя. Все. Тихо, ты нас попала. Все, мое солнышко, все, мое красивое. Тихо, тихо. Все, мой маленький, все, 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 все. Все, мой зайчик, все. Вот так. Так.
Тихо, мой маленький, тихо. Все, все сейчас завяжем лапку. И все. Все, мое солнышко. Вот и все. Тихо, зайка, тихо, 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 маленький. Тихо, мое солнышко. Тише, тише. Ну, постой. Стой, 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 стой. Ну, что ты сам? Тихо, мой маленький, тихо, тихо, тихо. Тихо, мой маленький, тихо. Опа, вот и все. Все, все, малыш. Все, мой котик. Все, мой солнышко. Дай мама обрежет. Да, ну все. Все, мой маленький. Вот так. Мой мальчик. Мы мальчики. Это дождик. Мы назвали его дождик. Все. Теперь будем делать капельничку. Так. Вот так сделаем. Там все вытрем потом. Да, солнышко маме, ну ложись. Все, видишь, перестает болеть. Перестает.